ты молчание. И выполняя обещание, я начинаю говорить. И нож шевелится, и время. В происходящее не верю, но перед вами на бумаге история моя кричит пожаром, бурей, пьяным штормом. Уже ли это все слова? Но за задернутую шторой царапает стекло листва. Я дверь еще не открываю, еще не найдены ключи. Недолго постояв у края, навечно замолчишь. Мы с ней узнаем и про это. Ее не отражают зеркала, ее преследуют поэты. И вот она в пяти шагах за этой дверью, в театре, интернете и стихах. Происходящее не верю. Теперь мы связаны одной судьбой, любовью, страшной маской. Над нами месяц голубой, и он по-прежнему прекрасный. Я буду слушать каждый вздох из губ твоих. И чтоб ты ни сказала, я передам все, что смогу, что мне судьба наобещала. Гореть с тобой в одном аду, во всем всегда быть виноватым. И через это я пройду суждение черни бесноватой, аплодисментов шум пустой. Над нами месяц голубой, и это как приказ о наступлении, как объявление войны. Мы совершили преступление и требуем не тишины, проклятия! Но слово сказано, записано, осуждено. И перед нами то прекрасное, которое на всех одно.